звезды посоль. Спасибо, Паша, крепкий засой. Души горешок, а тело ботва. Веселое время наступает, братва. Весенний дождик погиб под астроном. Музыка телефонов удавился жарком. Никто не знал, что будет смешно. Никто не знал, что всем так будет смешно. Маленький мальчик нашел пулемет. Так получилось, что он больше не живет. На кухне он намазал маслом кусок, пожевал, запил и подставил висок. А пока он ел и пил из стакана, поэт пошла чек, упал, убился из окна. Ой-ой-ой, сработал гадко. Еще один зверек был предан нашим рукам. Мир пробудился от тяжелого сна. И вот наступила еще большая весна. Под тяжестью тел застонала кровать. Такое веселье просто, ёб твою мать. От своей авторучки я сломал колпачью. По дороге навстречу шел мертвый мужичок. Завтрак, ужин и обед. Мужичок мертв, а мы еще нет! У нас словно репа, звезды посоль. Спасибо, папаша, за хлеб и за соль. Веселое время наступает, друзья. Ой-ой-ой, веселее некуда.